мы хотели посмотреть, как он здесь. таких условиях? Да, ну мы живем тут, дочка наша рядом, так мы по дочке сейчас, как беженцы. Ой, горе, девочки, где мальчик, господи, хоть бы кто-нибудь что-нибудь помог, чтоб хоть скорее нашелся у пыли. Все такое о, разбитое, вы смотрите ухожу, вдруг плачу, уже сил не мать. Так а кто за этот месяц, вот уже месяц, где-то сколько Месяца, у вас? Месяц, да, никого не было, а потом эта дочка бегала, там кругом ходила, ходила, и завод, дедушка в заводе проработал много, проработал много лет, а потом уже позавчера, вот так, понедельник, по-моему. Приходил. Из ЖЭКа кто-то приходил. Из ЖЭКа приходили, кто раньше, тут если вы видели, тут вот это все, и здесь. Так они приходили, спасибо им, помогли нам убрать. А как вам помогли убрать? Убрать, да. А Помогу. что обещают? Дочка что ну, говорит? Какие-то деньги, ущерб, ну, как а вам здесь жить? Что, ущерб, за ущерб они сказали, ничего не будет. Там телевизор, там мебель, все это. Ничего никто не будет платить. А помогли. за жилье? А, а за жилье вроде как они пообещали. Вот это через две недели, говорят, придем. Мерили, вот они от понедельник только вот были. Мерили, мерили все. И сказали, что через две недели. Ну, будем ждать. А как, будет дело или не буду вот такое дело. А когда вот. снаряд влетел, вы где были? Ой, это страшное дело. Продолжение страшно рассказать. Мы, вот уж уже бомбило было, но где-то, то ли на Богдана Хмельницкого, ну где-то были страшные выстрелы. Там. Мы вот уже собрались, дочка и сын, и мы с дедушкой там все сидели, вот и кладовка у нас там. И как раз мы там сидели, спрятались, называется. Вот. Ну, бомбы же будет тут одна стенка, тут другая, я так решил, что мы защищены. А потім внук кажуть, мам, ну пішли домой, ну що ми? Пусть бабуся вже віддіхає, а воно вже 11 часов було. Ну, пішли вони домой, а ми пішли в спальню. Всього 10 хвилин каких-то, може 15. Я говорю, до да чого буде одне а лежати, з другої онди і тут переночуємо. Ну, слава Богу, що внук, де я пою домой. І пішли. Якщо б я їх положила, то ми усі тут. тому що ми тільки лягли, 10 минут в як грухнуло, ні гуділо, ні свистіло нічого, тільки так грухнуло так, що мене я в спальні була, слітіла з кровати толі вуздуком, як то хто його знає. Німного вдарилась тут, ось вже пожило тут. Но главное то, что мы живы остались, вы понимаете, что мы отсюда ушли, а если бы здесь все были, нас бы не было. Темно. А я вас еще хотела спросить, а что у вас сейчас пенсию? Сейчас платят? Ну, пенсию, да, два месяца была задержка, ну дали, за два месяца дали, ой, смотрите. Ой, вы будет. говорите, что оптимизм есть, вы будете надеетесь? Надеюсь. Что все будет нормально. Да. Я так. А там будем смотреть. Хорошо. Да? Правильно? Ну, правильно. Мы, Мы рады, что у вас есть. Ну, а что делать? Да? Плачу, плачу, хожу. Ничего не сделаешь. Трудно пережить. Вот это куда его? Похожу, похожу. Позвали. купля то не за что, да? Позвали в мастера по мебели. Так сто, рублей за ремонт. И потом начал считать вот эти же все эти 350 на счетов, за один шкафчик. За вот эту. Ну, разве... А пенсия во сколько? Ну, у меня 1800, ой, 1080, а у дедушки 1500. Отопление Ну так, що трохи більше місяця тому влучив снаряд в цю квартиру у центрі міста. Видно, що центр пам'ятник Леніна, п'ятий поверх, але. Жителька, мешканка цієї квартири сподівається, що до кінця опалювального сезону до початку її відбудують. Обіцяли з місцевого заводу, обіцяли з місцева влада, але за цей час доводиться жити і перебувати в таких от умовах. Добре, що зараз тепло, немає дощу. ну Привет. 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 Ты чё, видишь, команду дают а сами куда исчезают. Вот знаешь. именно. Вот на моей тут вроде. Ну, твои хоть А я своим звоню отморозились, даже трубки не берут. В следующий раз я скажу, знаешь, что у матвы на все у матвы на все четыре стороны. А то как подставлять, так они подставляют, а как

СМЕСТОРОГА! Кому некуда гелять! Ось я Будут граница! Так скотча нет! О, вот эта песня. Что а вы думаете что нужно с Лениным Ну я бы сначала пофарбовал бы вот такие квиты, угу. потом квиты ему что-нибудь... Очеловечил бы немножко Это страшную фигуру, очеловечил бы сначала. Пофарбовал бы его шарфиком, потом бы долго рассказал, что это такое. Чтобы было людям стыдно на это смотреть. Написал кат, величайший кат всех народов. Который убил столько... Он же убил кого? Людей. Вопрос, каких людей он убил? ответ самых лучших людей. Он убил тех людей, которые умели работать. Он убил, убил тех людей, которые умели работать. Каким образом? Забрал у них все, что они заработали честным трудом. Привет. И стыдно быть не то, что там заберем богатым. Если он украл, надо забрать. А кому отдать? Не бедным, а тому отдать, у кого он украл. Вот примерно так. Если так, то это правильно. Все с брехня. Думаю, не снимут это сложный процесс, к этому нужно быть готовым. Ребята, которые у них есть задор, есть запал, но ну, инженерной подготовки нет. Сломать можно, снять нет. Я не я знаю. знаю, у меня с самого начала было Снятия. никто, Откуда никаких сюда? бандеров, никакой хунты я здесь не видела. Это наша Украина. А то, что здесь вот это происходило, это все ополчение, которое тут являлось проводниками, показывали, рассказывали, кого-то сдавали. И здесь потом я очень много видела чужих. Все. Что с нами кто разговаривал? Ну, лично со мной никто. У меня свое такое мнение, что никто тут, нету, нету, нету никакой гражданской войны межнациональной. Тут вот вторжение, знаем кого. Поэтому. То есть у вас э, сын был в плену месяц. Да. да Почему и что там произошло? Он не мыслил так, как мыслили в ДНР. У него были совершенно другие взгляды на мыс, на жизнь. Он в общем-то еды на Украину. Объехали камуфляже э, на машине, на бобике, три человека и забрали его. Все. И сколько он был в плену и как вышел? Месяц был в плену, месяц. Я ходила, просила, узнавала везде, милиция заявления писала, и в исполком ходила, и в Славянск ездила, и в Донецке ездила, где только не ездила. Все мне говорили, нет его, пропал, ну, типа его уже давно уже Я так думаю, я думаю, что я просто всем надоела. Я ходила здесь, сознание теряла, падала, вот так и говорила, я никуда не уйду. Вот хотите меня только отбудсвайте оттуда. Точно так же -то, и себя себя каждый день. Я всем это вставала, а вечером приходила. СБУ, исполком, милиция. Как на работу. А скажите, пожалуйста, как вы относитесь к тому, что сейчас будет Ленин демонстрировать? Ну, честно говоря, я против. Он, в сути дела, не меняет. Просто жалко пенсионеров, которые, вы... в общем-то, я выросла на этом. Здесь меня принимали в октябре, то все. Правильно это был, неправильный выбор Ленин. Но он не решает никакой сути вопроса, снимем мы его или не снимем. Большая часть города у нас тоже пенсионеров. Ну и для них это, конечно, будет очень больно. Очень больно. И мне кажется, ради того, чтобы хоть как-то этих пенсионеров, ну, скажем так, не делать им больно, я бы оставила. Вот это мое мнение. А ви думаєте, дивіться, ми зараз просто ми приїхали також, бачимо там такий зруйнований будинок, та угу. там ще якісь речі. Ну, тобто є такі потреби нагальні в людей, там жити так, немає так, чого. Так, так. Чи зараз е можна є ресурс відволікатися на такі, ну тобто на речі, там пам'ятки? Обов'язково це потрібно зробити, щоб звільнити менталітет нашого народу. Поки цей баван буде стояти, будуть оці розстріли буде це все тут збиратись. Нам потрібно викорінювати з е народу. З їхньої голови, те, що те, що вбивалося 7 4 роки. А як вони зрозуміють, що це пов'язано? Дон... А вони в Донбасі. Вони це зрозуміють тоді, коли побачать, що є влада, яка категорично не сприймає цих дій, іншу які думку. іншу думку. Тобто є влада, яка категорично не сприймає іншу думку? Так. Ви розумієте, що ви сказали? Я... Ін... Я... Яка не... Не... не розуміє іншу думку, я... яка протиречить їм. Ви думаєте, ви зрозуміли, що ви сказали? Так. Я теж зрозумів. Як тоді порозуміти, чи мають право люди мати іншу думку? Мають. Ну тільки ну, влада. Ми тільки що за владу. Ми зараз будемо дискутувати, хто яке слово сказав. А в самому ділі, це подивіться, оте, от, от що вийшло, оце до цього ніякого відношення немає. Тому що це розстрілювали ті люди, які свого часу поставлений був цей воїн сюди. Прыгайте, прыгайте, прыгайте. А прыгайте. Давай, давай, на тебе. Поснимай, давай. Прыгайте, обезьяны. Пока это ваше трогано. мнение. Зачем вы людей э, взбудораживаете? Да. Зачем они это делают? Истории, Рассказывайте про голодомор. Что вы говорите? Ну, а сейчас не издеваются над людьми. Где? Например, на кого? В квартире Да, издеваются. Причем а при чем здесь регион? А, вы говорите, кто не Вот издевает? мой памятник, я тут живу, я да. житель Краматорска, я не хочу, чтобы его сносили. Может быть, вы его сейчас организовываете? Памятник сатане, дьяволу. Слушайте, ну, не, но... занимайтесь демагогией. Конкретно по памятнику? памятнику я против, не чтобы добавить? его сносили. А вот Есть решение людей. Почему вот сколько их? Решение, вот мэр стоит ну, наш, зал. Какой а ваш мэр? Заместитель. Сейчас, сейчас, сейчас. Вы мэр? Заместитель. Нет, заместитель. А вы у жителей спросили, хотят они подвести. Да, мы хотим. Жители, мы хотим. Да. А да, мы против. А мы против. Большинство за. А где да. ну, большинство, здесь большинство Посчитайте за? Посчитайте количество. Вы у других людей спрашивали. А вы спрашивали? А вы спрашивали? Нет, вы спрашивали? Нет, вы сразу А я спрашивал. А, я а вы тоже Подождите. знаем, что а не ну, против. Послушайте, послушайте, против или за. Я его, может, не на себя снимаю. Он находится в аварийном состоянии. Мы его аккуратно срежем. Не врите, аварийное состояние дырки заделайте а от бомбочек. От бомбочек чего? заделайте чтобы дырки. Надо его снять, вот квартира, освободить. посмотрите. А вот аварийная расход. квартира. А а сделайте ее. Вы не слышали а в самом начале, начале, что я... вы, а женщина, вы совести не, в район в район не в район в район и хотели? Поставьте что-нибудь замен, а не разруха очередную. Нет, вообще. Они умеют только разрушать. Ничего не построили. Посмотрите, вот, товарищи киевляне, снимите, снимите, успокойтесь. На одном посмотрите. Не посмотрите Субботу. Субботу. Это я начинаю? Нет, ну а зачем? Приезжал я часто. начинал. Ну, а кто? Это идут нормальные ремонтные работы. И что? Ну так они не всегда получаются с первого раза. Кто не говорит? Да, есть акт, да. а, есть и его повреждения. С понедельника мы будем заниматься дальше. Вам что, сразу, с первого дня, сразу все получается, не бывает. Такого. Как принималась решение вот по этому реставрации памятника? Была комиссия, которая обследовала основу этого памятника. На основании этого было письмо там, от коммунальной службы, там, исполком. Мы дали разрешение на ремонтные работы. А какой политический мотив? Какой политический мотив? Памятник Я Ленина. политикой не занимаюсь. То есть это как-то связано с тем, что это именно памятник Ленина? Нет. Это памятник архитектуры. И он стоит на балансе Города. Скажите, пожалуйста, что будете, то есть как будут вот такие квартиры отстраиваться? Значит, уже на сессии городского совета выделены деньги. Сколько? 8 миллионов. Выдел городской бюджет, местный бюджет. Предприятия города помогают. Там миллион двести НКМЗ выделяет на материалы. И заводы берут на себя восстановить объекты коммунальной собственности школы и детские сади А частные дома и частные квартиры? Частные квартиры по там собрана информация. Мы полностью знаем, у кого какой ущерб и будем по мере возможности восстанавливать. А какие у же есть, наверное, же ну, никто ж не готовился к таким событиям, чтобы там какие-то сейчас руки рисовать. Тож, мали ніби за офіційними рішеннями прибирати Леніна на реставрацію. Кран, який приїхав, не міг його зачепити, не спрацювало все. Завернули його, ніби мав би бути інший кран, але він не працював, не приїхав. І зараз, напевно, таке рішення і не прибрали, але приїхали, але збиралися. Прапор почеплять і на якийсь час, не знаємо наскільки, він певно тут лишатиметься, хоча міська влада говорить, що і ніби приберуть, і ніби не приберуть. Але всі мають залишитися задоволеними чи незадоволеними. <рапори>